Som o yüzden koyuyorum. O karbonatını. No, adada çoğu bakıyor bir vali, vallahi bir vali فيها ما فقط. İşte نقول الشغل شو ويعتمد أشوف هالقوم شو بلي ويسيه هذا اللقطة. وقبل. Через 2 дня полив еще цеч Попей. что ли? شو احنا قام يهم يشغلوا يلقوا امبوتي اشخاص حاضرين اللي يلقشين через 2 дня полив شو там ليرن полив دي عندك طرش هذا انت ده ну خاص حاضرين اللي يلقشوا Чистая, да. لا شوخ ايش قزح ديما قال له هو كل حاجه قزح شيء تستوي حاجه ما هذا خرستان بس تعال شو سكبينات شلون كانت سلاح شو بغيت تقول ايش Видите? Мультик Хаджа. Представьте, девочки, прямой эфир делают. Зачем столько воды? Это когда гости приезжают, شيء حدث الزبدة شيء يضلش ماما. Спасибо. Сахар. Сахар. Совсем удобно. Кофе, да? Пепе. Кофе. Пипеточка, духовка. Для студентов, да? Да, это все. Это не для студентов, это رسي ريجون شكر حكم شبور. конференции وش حبالي. وش حبالي شت أخوك شو حياهم مايوي. صحيح أتي الآلة شتير وقتي آلة حياهم. Да, а студенты со всего мира бывают или просто с России ходишь? студент со всего мира. Со всего мира. Индия, Пакистан, Палестина, Йемен, Судан, Сирия, Египет, Марокко, Танзания, Камерун, Южноафриканская республика, французские колонии, еще дух студент, что с общежития, швестишь, заведовать еще университет общежития. Ишь куда или в городе, где здесь, да? В городе. Да. Ишь кузбал, так конференция шел, ишь кузбал. Прямой эфир здесь, представляете, делают. Конференция. Со всего мира приезжают студенты. И вот здесь она приходит. Представьте, далеко в горах. Машалла. Я просто восхищена всем этим. Столовая здесь есть, говорят. Зеркало там упало. Угу. Столовая, да? А это что? Столовая, кухня, ходи. Кухня, ходи. Чистая вода. Папа, будет шашлык. Дайте, ну сарай. Кофе, Так, там же студенты занимаются. Предположительно, здесь находится Ноев ковчег, и после потопа здесь зародилась жизнь заново. Но это
та информация, которой я владею. Я, конечно, могу ошибаться, но вот мы сейчас по дороге. Если дорога позволит доехать, потому что, не знаю, мы на этой легковой машине сможем туда доехать, нет. Мне бы тоже самой хотелось попасть. Обратите внимание, какие облака, какая красота. Девочки, женщину, которую я нашла, вот, которая нам все показывала, я говорю, я по жизни, валла, дал дух не сдаюся, мне так кажется, предполагаю я. Берг ею, вот меня Аллах везде, куда мне что интересно, что я хочу, он меня рано или поздно приводит к этому. Мы ехали по дороге, я говорила, здесь вот это все, старинные постройки, здания. Мне так интересно, да, по дороге мы ехали. Я говорила, я пойду в библиотеку, возьму книгу и вот изучать, чтобы, ну, то, что я вижу, чтобы вам рассказывать, потому что вопросы задаете вы, да мне и самой интересно. И мы сидим, эта женщина пригласила меня на чай. Она сама отсюда, с Хоя, родом. Они здесь выросли, жили. В школу она ходила с Казиноя. Хоя 10 километров. В школе Лелашабах. 9 лет или 10 лет. 10 лет подряд. Представь, 10 километров. Эта женщина ходила в школу на протяжении 10 лет. Вы представляете себе? Она говорит, как я, киса, эту историю никто не знает. Но мы договорились обязательно. У меня там, друзья, села зарядка. И получилось так, что я не смогла все снять. У меня она нас там повела в класс, где проводят все эти конференции и так далее. Студенты, куда приезжают, я много чего, девочки, хорошей информации, друзья, я вам не смогу преподнести, потому что у меня села зарядка. И вот мы сейчас поехали дальше. Макажой, направляемся в эту сторону. И я поставила телефон на зарядку, и вот сейчас я вот с вами заново снова общаюсь. Она говорит, киса, мы обязательно встретимся, так что впереди много чего интересного. Просто сам Аллах послал меня к ней, а ее ко мне. А у них тут намечается, что еще будут домики они устанавливать, именно столовую делать, именно для туристов, для гостей. Нам как раз нужна реклама. Она говорит, меня Аллах послал. Я говорю, а вас мне тоже послал, говорю. Столько информации. Я как раз по дороге говорила вот в машине, я хочу много чего узнать, книги почитать, да, вот об этом. Мне правда это все интересно, история. Я много чего не знаю на самом деле, но мне это очень интересно. И там домики деревянные, я не могла вам показать, потому что зарядки у меня не было. Эти домики деревянные в готовом виде, там, знаете, прям деревянный домик, там вот и как спальня, комната для отдыха, там и кухня, у нее там прям кухонный гарнитур, мы с ней сели, мужчины там отдельно сидели, чай пили, а мы с Софишкой с ней, у нее чай пили, она накрыла стол, но не могла я снять на камеру это все, да. И мы с ней договорились о том, что когда она приедет сюда, в скором будущем, на пару дней, на 2-3 дня, что она тоже меня пригласит. И у нее там мешок муки стоит, сушеное мясо мы привезем, колбасу домашнюю, и чай хингал сделаем. И прям на костре будем готовить это все. В общем, много-много чего интересного вас ждет. Я говорю, такая женщина, она, знаете, грамотная, она владеет, у нее в голове много информации, она сама сейчас в данный момент работает в этом университете, она, ну, короче говоря, она администратор, да, и со всего мира вот эти студенты, да, она их там в гостиницу, они там поселяются, это все, этим всем занимается она. И вот сейчас мы с ней сидели, чай пили, и ей звонят, ей там разные, ну и негры, с Африки, ну, со всего мира, это не передать. Мы с ней сидели, пили чай, она говорит, я говорю, Дэти, говорю, ну, по-чеченски это тетя, вот скажи, говорю, здесь же и травы разные, вот хочется собрать трав, да, вот мы покупаем тут тоже чай, а вот травы, да, но я не все знаю травы, она говорит, я все знаю. Она вышла с этого вагончика, сорвала траву, вот мята, видишь, эту ты мяту выпьешь, киса, ты всю ночь спокойно спать будешь. Знаешь, как она, здесь вода какая хорошая, говорит. И вот травы, вот это чебрец, мята и разные, барбарис, много трав. Да, говорит, у меня муж тут, у нее там муж работает. Отцун Мэйр, понятно, биологических наук, по биологии, он есть преподаватель. Чего хуже, так Гуцун Мэйра. У нее муж, оказывается, по биологии, вот это все, с цветами, все, поливцу, заниматься здесь. Он владеет тоже очень грамотный мужик. Ну, в общем, я встретила тех людей, которых я хотела встретить давно. Мне с этой женщиной очень было интересно. Я прям готова была ее слушать.
Жалко, что у меня камера, ну, зарядка села, и я не смогла это все. Ну, это не последняя наша встреча, иншаллах. Она мой номер сохранила, я ее сохранила. Мы будем переписываться. Я ей подписала на свой канал уже. Она говорит, как интересно, Киса, какая посуда красивая. Ты не поверишь, моя вся жизнь прошла в этом университете. Мне даже некогда было. Вот я люблю это все, красивая посуда. Но ты веришь, я 25-27 лет работаю. С утра до ночи я на работе. У меня даже времени не бывает вот что-то там быть, да, там красивую посуду купить как-то, что у меня просто, ну вот я хочу уже дело идет к старости уже, считай. Вот сейчас хочу я этим заняться, в дом все красиво, все вот именно с любовью сделать. Но она столько всего рассказала, она нет такого, что она не умеет. Вот ее детство прошло в этих горах, она показывала эти горы, нет ни одного сантиметра, миллиметра, говорит, в котором мои ноги не прошли, говорит. Мы маленькие, когда были, мы овец спасли, ну, тогда жили, нас было в семье 6 братьев, говорит, и сколько-то сестер, представьте, пешком они ходили в школу, она говорит, я эти места знаю все от и до, наизусть, представьте, вот все здесь, это место очень большое, тут конца края нет. Но вот они сейчас занимаются вот эти вот, выращивают все это. С разных стран привезли разные растения, потому что кислорода не хватает. И вот именно посмотреть, что здесь, ну как сказать, прирастется, приживется, да. Вот, и занимаются этим. Вот там полив, вы видели, я показывала. Очень интересные люди такие. Просто это все не передать словами, как интересно мне. Я обязательно, мы будем сюда приезжать. И вы это все тоже услышите, увидите подробнее про Хой. Хой тоже мы еще раз заснимем, потому что новых подписчиков много. Эти все старинные села, раньше здесь жили люди. При выселке, она говорит, много людей же выслали отсюда, когда выселка была чеченцев. А здесь очень много людей жили. Ну, она владеет большой информацией, просто они спешили, и мы хотели же поехать сюда, проехать. Вот, пока она живет в городе, ее муж живет там, где я сейчас снимала, все показывала. Он занимается всем этим, он там старший в этом дворе, всем этим он занимается, там полив, там растения, все это. Но он по биологии очень такой знаток, знаете, хороший. Она говорит, Киса, ты заметила, какой чай здесь вкусный? Я говорю, я что-то смотрю, говорю, у нас даже отведено тоже, казалось бы, горное место, но у нас чай невкусный. У нас вода вкусная, но чай у нас такой, знаете, как с камнем. Мы даже покупаем на чай воду. Она говорит, ты в следующий раз едешь сюда, бутылки привези, все, что есть. Наберете воды чистейшей, какая она полезная, чистая вода. Вот представьте. И что я хотела еще сказать? Но мне вот интересно, а я говорю, я представляю, когда снег идет или дождь, как здесь красиво. Вот мы сидим с ней, вот такие вот готовые домики, там вот витраж, прям окна с потолка до пола, все, весь мир как на ладони. А представьте, сильный дождь идет, такой, заварить чаек хороший, она говорит, на дровах мы, на улице костер палим, и на дровах чай кипятим. И она говорит, это что такие? Я говорю, да, я говорю, не сыпьте соль на рану. Я говорю, вообще любитель всего этого. Ну, в общем, мы обещали, что мы встретимся, это все мы, короче, сделаем, иншаллах. И все будет хорошо. Макажой. Вот мы приехали в Макажой. Нахчи был куда же? Да, здесь тоже чеченцы живут, это старинное село. А здесь и картошка, да, наверное, выращивают. Картола, лилошка, с макажей, да. Я здесь, по-моему, никогда не была, если честно. Как-то мы... Барашки не видно, пасутся. Старое село, друзья. Здесь и газ, и свет есть, и до здания, ой, школа, знаете, администрацию. Добро пожаловать. Ну, похоже, как на школу. Обычно в школе бывает добро пожаловать. Ну, так вот. Вот представьте, как далеко
Есть, вон мечеть стоит, администрация, вот здание администрации, вот, да, скорее всего, это школа. И такое село, это как это далеко от цивилизации, казалось бы, здесь и газ, и свет, все есть, все для людей, вот, все для людей, вот, чтобы людям было комфортно, чтобы, ну, условия были, скажем так. Хорошо. А воздух какой, друзья? А воздух, представьте, здесь же машины не ездят, ну, когда-никогда там, да? Вот какой чистый воздух, экология вообще, просто нет никаких этих, вообще в шоке просто. Вон коровы люди держат. Долго маханцы нужно дыма. Смотрите, как далеко, какой дом построен красивый. Казалось бы, так далеко, да? Коровы люди держат. Как мне это все интересно, если бы кто знал. Какое полезное молоко, вот сметана, то, что они кушают, это травоуборное. Отдельные домики продаются, их делают по заказу. 700 тысяч, 600, по чуть подешевле 500, но это вот такой домик я бы хотела заказать. И где-нибудь здесь домик поставить, спросить, где можно. И вот приезжать с семьей сюда, самим кушать, готовить здесь, вот отдыхать, да, на несколько дней. Это же вообще, я не знаю, я вообще здесь хотела жить даже. Вот там, где мы были сейчас, в этом месте. Это что-то. Вот, друзья, тоже, видите, баз у людей, коровы. Тоже вон там люди живут, беседка наверху, Макажой. Здесь живут Чейберлай. Их нет. А здесь раньше очень много людей, говорят, жили, очень много. Видите? Когда все расцветет, вообще красиво, зелень будет. Сейчас еще все равно весна поздняя в этом году. До сеношма, да? Там дальше, вон дальше еще дома. Посмотрите, вон там дальше. Большое село, оказывается, было. Но тут новостройки вообще новые. Надо купить этот, не знаю, дорогой он, который летает, дрон снимает все сверху. Красивые съемки хочется делать для вас, чтобы вы все это смогли увидеть вот сверху. Большую территорию захватывают, съемки очень красивые. Казино, когда вот так снимают, и все вот это вон старинное, все как все это интересно. Новая Ковчега, да, едут, наверное? Новая Ковчег. Людям интересно, туристов очень много приезжают посмотреть. 18-й регион, right? Со всего мира люди приезжают. Одна семья есть, но я знаю, они вот путешествуют, они тоже блогеры. Они вот путешествуют по всем этим, по Северному Кавказу, ну, может, куда-то еще они ездят, не знаю. У них своя палатка, что, иншалла, она у нас тоже будет. Своя палатка, там печка у них, все это мне пришлют на обзор. И прям можно будет приезжать со своей палаткой. Даже у нас в ленте продается такая палата, она складывается, там и стол раздвижу, и стулья, все это. И вот так с семьей приехать прям на 2 дня с собой привезти продукты, готовить там мясо, картошку, все такое, пожалуйста. Не надо этих ресторанов, сами все на улице, дрова взяли с собой из дома,
Ой, мы это будем, иншаллах, развивать. Поэтому приезжайте все в Чеченскую Республику. Здесь все спокойно, люди со всего мира приезжают, как красиво, чистый воздух, все, сколько интересного. Как высоко находимся, это просто вниз там вообще овраг большой, там вообще ущелье. А когда все расцветет, зелень будет, вообще такой вид красивый будет. Сейчас чуть потеплеет, это где-то в июне, вот так вот, прям уже все будет в прекрасном зеленом цвете. Сейчас еще такая погода чуть сменилась. Мы там были, когда где вперед делала съемки, там солнечно было. Мне жалко, зарядка села. Невозможно снимать, ровно трясет машину. Камень какой, смотрите. Низом камень, а там трава наверху растет. Люди живут, дома, видите? Коров держат. Там вообще и огороды есть у некоторых. Картошку садят и все. С этих мест к нам введено даже приезжает. Вот там, ну, считается, это Дагестан уже. Тоже привозят и абрикосы продают, и картошку. Все привозят на продажу. Люди живут в экологически чистых местах, трудятся. Ну, здесь у них и связь есть, и газ есть, свет есть. Видите, газ он проведен по дороге, над дорогой. Все условия такие для людей есть, конечно же. Вот так вот. Я очень хочу приобрести палатку, да, и приезжать сюда, вот именно, чтобы самим готовить здесь на месте. И, ой, вообще... Я не любитель там, ну, меня не удивляет так сильно там города, да, там такое все. Меня вот это вот все привлекает, вот такое вот все. Это да, это я люблю. Природа, вот это все. Мне это очень интересно, потому что здесь все, видите, какой овраг, большое ущелье. Здесь все действительно экологически чисто и полезно. Если бы здесь все люди жили и питались бы едой, вот такой вот, так, картошка с огорода, лук, а вон коров держат, им все, сметана, масло, молоко, люди бы не были. Вот эта женщина, кстати, у которой мы сегодня там снимали, все это показывали, она говорит, что они вообще ничего не покупали. Она говорит, мы никогда ничем не болели. У нас 6 братьев там и сестры, сколько, я не помню. Мы никогда не болели, мы не лежали в больнице в детстве. Нам никаких прививок не делали совершенно. Мы здоровые все, как быки, можно сказать, да, вот.
О, уже деревянный домик. Смотрите, домик какой деревянный. Представьте, какое счастье вот иметь. Это, скорее всего, тоже сдается. Можно снимать двухэтажный, как вот гостиницу тоже. Смотрите, вокруг какая природа. Если бы сейчас было солнце, горы было полностью видно. Если бы еще зеленые были, вообще классно было бы. Видите, тоже какая-то стройка намечается. Арматура стоит. Тоже вот эти все гостиницы, все это будут здесь строить, скорее всего. Потому что туристов очень много. Очень много туристов. Вон домики, видите, какие? Это все тоже сдается вот. Просто с видом на горы полностью. Вот. Освещение. Ну, вот видите, вот какие белые. Как... Они не как палатки, как они называются, даже я не знаю. Вот домик белый, видите, стоит и прям на крае, прям горы, все как на ладони. И такие деревянные домики тоже сдаются. С кухней там можно себе приготовить что-то, вот, пожалуйста. Приезжать вот так, кто ездит, кто приедет, ну, туристами, да. Вон уже, мы ехали, когда в эту сторону, все это было видно, сейчас все туман. Здесь это, в этих местах, вот где мы с женщиной тоже чай пили, она говорит, здесь за день раз 10 может поменяться погода, а то и больше. Тут солнце, тут дождь, тут снег, тут опять солнце, тут просто пасмурно. То бывает солнце вовсю светит, дождь идет. Ну, в общем, погода меняется из-за облаков, да, тоже скорее зависит. Облака. Раз облака, только что облака пришли, раз резко, такой дождь. Все, облака прошли, солнце светит. Ну, вообще, представьте, это же вообще моя тема, как говорится. Представьте, в день можно снять. И мне это интересно. Вот я хочу снять то, что мне интересно показать именно. Вот за день сколько раз меняется погода. Ну это же как прекрасно. Это вообще по милостыне Всевышнего все это проходит. Это настолько такое место. Вот, у меня вот несколько дней болела голова, вообще не переставала. Но мы, правда, и поработали много вообще перед праздниками. У меня вообще ни грамм не болит голова. У меня такая ясная голова. Мне кажется, это вообще... Вот это место повлияло. И не кажется, эта женщина тоже говорит, я устаю в городе. Вот это все, это работа. Ночью в квартиру придешь вечером, кушать приготовишь, покушаешь, намаз сделаешь, уже спать ложиться нужно, рано вставать на работу. Вот так проходит жизнь. А сюда, когда я приезжаю, я, говорит, отдыхаю, говорит, просто отдыхаю. Тут мы, говорит, и готовим, и все, говорит, все у нас тут происходит. Там у нее мешок муки стоит, и мясо разное, сушеное в холодильнике. Все прямо здесь готовим на месте. Ну, вот так вот. Очень интересно было с ней пообщаться. У нас с ней интересы одинаковые, вкусы. Она знает вкус этого, да? Она ценит это все, да? То, что в городе, это все, это нормально, свежего воздуха нет, это суета бесконечная. И когда сюда приезжает, как она отдыхает душой, вот женщина, она, ну, конечно, понятно, у нее здесь всю жизнь, она вот в этих местах родилась, и я же говорю, 10 километров они ходили в школу. Сколько лет, представь, всю школу с 1 по 10 класс, даже 10 классов был. Они закончили, тоже дом какой-то строится, двухэтажный. Она об этом знает, об этих местах знает все и даже больше, как говорится. И муж у нее такой, видно, что очень грамотный человек. Вот это все, что связано с биологией, вот это все он владеет информацией. Очень интересно. С такими людьми было пообщаться, очень. Вот это место, друзья, мы снова его проезжаем. Здесь мы были, здесь я его все снимала, показывала, вон теплица. Все эти места. Уже машины нет, их не уехали они. Отвез он, наверное. Он-то сам живет здесь, занимается всем этим. О, Ведено отсюда 43 километра. Хой 3 километра. Нет, мы едем к Анжеле. Анжела же у нас на озере осталась, на Казиной. Мы же к ней сейчас поедем. Казиной, да?
Приехали мы на казино. На казино мы уже как будто цивилизация, так кажется. Кафе здесь и магазин, все есть. А здесь тоже вот есть еще место, где гостиницы, где можно снимать, отдыхать. Да, тут еще гостиница. Вот гостиница. Там качели, да, есть, Афиш? Да, вот. Я там, вот наша гостиница. Тут и папа говорит. А, да. Качельки. Мы как-то здесь были. Видишь, на этой качели? Только платок одевай обязательно. Щеленку заляк. О, машалла, как здесь хорошо. Хайвал, что? Наш дом? А? А? Наш дом? Софишка всю дорогу поспала, выспалась, да? Наш дом? Номер. Ну мы посмотрим, что здесь есть. Родник. Гостиница называется Родник. Может быть, туалет было, я бы не отказалась. Пойдем, пойдем, сейчас будет. Все найдем. Мама, О, видишь? Так. Так, у нас же там Анжела, как мы здесь будем ночевать? Здесь тоже гостиница, друзья. Анжела, мы заберем нас сюда. Она привезет. Не, здесь хорошо. Там лучше, что там Амата придет к нам вечером, ляг. А? Надо было теплые штаны надевать. Повесил? Айола? Нет. Сейчас папа придет. Мама, открой дверку. Мама, что такое? Приехали мы уже. Погостили и приехали. Да, Софиш? Хаздарите, как, Софишка? Дар. Ну, пойдем. Мама, тебе разве не видно туман? Туман, да. Что тут видно? Ой, привет, Софиш. Доброе Привет. утро. Что это? Ой, как ты так придумала? Вид вообще, я не знаю. Смотри, А. это на самом деле платье было. Платье короткое, да, мы тебе не разрешили ходить Да? в платье. Ну, И ты придумала, да. Ну ты человек-то без комплексов. Нет, я Нет. худая. Да. Просто это платье такое толстое. Ну понятно, это, конечно же, понятно. Так а бантик, да, так все прям Угу. порядочно, все очень даже. Ты скажи, людички, всем привет. Ма, ты не разрешала в коротком платье идти? Угу. Ну вот я сделала не короткое. Мне нравится, что так бант сделала. Это же от платья, да, поясочек. Да, Ты так красиво, здорово придумала. Ты сама так придумала или тебе Анжела подсказала? я сама. Очень здорово. Очень здорово. Ты просто красотка. Надо мне купить такое. Это, чистят вещи. Угу. Обязательно. Какая на улице погода, да, хорошая? Ага. Открой дверь, покажи, какая погода. Красота. У меня всегда... А что еще, мам? Как его там? Это... Зимние куртки ходят. А видишь, на улице прохладно. Ветерок, видишь? Ой, Я всегда, где бы я ни была, меня всегда тянет домой. почему? Сейчас я не хочу ехать домой. Ой, я не хочу. Так мы не сегодня едем. Мы сегодня должны в другой номер поехать. До такой степени просто ни разу голова у меня здесь не болела за 2 суток. И ничего не болело вообще. И Вот у меня заболела голова раньше.
Сейчас же не болит? Вчера болела. Просто ты это, Ага, с мотоциклов. мотоцикл, да. Мотоциклы вообще не прекращались. Музыки из машин. Вот атмосфера вообще, конечно, просто не знаю какая. Друзья, просто не знаю. Отойди, София, чуть-чуть от окна. Прям лежишь и отдыхаешь, и вот сразу горы с тобой рядом, вид на горы. Прям вот в шаге от тебя. Это же просто красота, красотушечная. Это не передать словами вообще. Это чистота. Ой, мама, такой ветерочек хороший. Атмосфера вообще, да? Чё? Атмосфера хорошая. А ты знаешь, что я пою? М. Ну, там одну песню нашла в мультике, но я не знаю, как ее называют. Только можешь приходить в мою будущее. Друзья, ну вот и настал тот день. Да, когда нам приходится уезжать. Очень сильно не хочется, очень сильно. Сейчас выпьем чайку. Гулять, потом в столовую. Да, пойдем, Теперь в столовую, пойдем в гулять. ресторан покушаем, да? Ага. Теперь потом на уличку, а потом. Ну, потому что нужно ехать домой. Нет, мама. Ну да, Софичка, я тоже не хочу. Завтра. Мам, давай сегодня ночью поедем домой. Угу. Кстати, я вам не показала, хотела показать это Анжелину сумочку. Это те сумочки, которые делает на продажу моего деверя жена. А Анжеля она тоже сделала. А где тут ремешочек был вроде бы? У нас ремешочком сумочка идет. Это сейчас самая такая, знаете, самый-самый крутой. Достаньте зарядку. Вы наложили всего. Закрывай сумочку. Вот так вот она выглядит, девочки. Посмотрите. Это своими руками она сделала. Представляете, какая красота? Анжела именно такую заказала ей. И она вот ей такую сумку сделала. Скоро белая будет. И она пообещала, что и Софичка, да, ты тоже заказала себе? Ты какой? Белый. Белый заказала? На камеру некрасиво жевать. Вот такая вот сумочка. Смотрите, какая красота. Смотрите, ручная работа, девочки. Представьте, ручная работа. Положи Анжелу на салфетку, ой, Анжелу на зарядку в телефон, на сумку. Телефон. В общем, девочки, все, мы уже наводим порядки. Убираем, Анжела послаживала полотенце. Пока она пошла в ванну, я вам покажу эту другую спальню здесь. Вот так вот. А что мы сегодня? Софиш, я же когда говорю, мы, помнишь, договаривались? Мам, почему мы именно сегодня уезжаем? Ну, потому что папе на работу нужно срочно в рейс. Завтра? Сегодня прям уезжает он в ночь. А чё он, завтра не приедет забирать нас? Ну, Софиш, ну, дохла папа, надо вещи собрать. Все Ну, надо. папа, вещи Я сейчас Жудичкам покажу, потом ты продолжишь свой разговор. Здесь Софишка у нас с Анжелой проводили эти сказочные дни. Здесь, видите, крыша как. Вот так мы вот сделаем у нас на втором этаже. У нас же дом рассчитан на крыше под второй этаж. Вот. И мы вот так вот сделаем тоже. Пускай будет такие две комнаты там. Спальня и там душевая. Это Давидхана, когда женится. Просто так, кухня все вместе. Просто на втором этаже у него вот так вот отдельные комнаты. А особо, девочки, в шифонер мы ничего это не ложили. Анжела поскладывала так, все, постель просто не сняла. Потому что это сразу все несется в прачку. Все стирается. Поэтому аккуратно сложили и все. Вот. Ну, здесь вот такая атмосфера. Шикарная. Просто шикарная атмосфера, друзья. Насколько это вообще возможно. Машалла.
То есть это уже третий день. Сегодня мы уезжаем отсюда. Машалла, хорошо отдохнули. Я бы еще... Ты, мне кажется, себя неделю здесь побыла, я бы отдохнула морально от всего. Хотя я работала, монтировала и ролики, и принимала заказы, отвечала людям на вопросы. Без работы я, конечно же, на отдыхе тут не сидела. Естественно, я работала, заносила фотографии. Ну, работа в интернете это очень сложно. Постоянно твоя голова загружена, твой мозг загружен. Ты постоянно должен в телефоне. Это и на зрение влияет очень сильно, очень сильно. За эти года, что я непрерывно в интернете постоянно, вот 3 года, 3,5, уже зрение заметно улучшилось у меня. Заметно. Это очень большой труд. Работа в интернете. Тебе нужно постоянно работать, у тебя нет выходных. Просто по ссылке все это мы начнем собирать со среды. Всем всего доброго. Ветер сильный, смотрите. Там стройки вовсю идут, строят рестораны, гостиницы. Потому что туристов все больше и больше, места уже не хватает. Мы этот номер заняли, но он самый большой. Он в гостинице один, с 2 спальнями. Но он самый дорогой, 7500 в сутки, и он один здесь. А так, видимо, люди тоже не хватает. Мы-то заранее заказали номер. Так бы нам просто, если ты приехал в это место, просто вот я хочу этот номер, такого не будет, нужно заранее заказывать. Особенно в праздничные дни вообще людей очень много. Да сейчас не то, что праздничные, даже туристов очень. Сейчас вот потеплело, и очень много туристов, очень много. Заходи, тут прохладно, заходи, плитка холодная, заходи. Бляшку, водка. Ничего страшного. Софиш, заходи. В общем, такая вот атмосфера, и мы на 2-м этаже. Ма, а это кто так сделал? Анжела, наверное. Я только проснулась. Я сегодня поспала в 10:30, встала. Шторы были закрыты полностью, темнота в номере вообще, как будто ночью. Ты почему от меня так рано ушла? Потому что вы мне рано положили. Мы тебя рано положили, да? Да. Просыпаюсь, смотрю, Софишки уже нету. Потому что я очень люблю рано вставать. Меня не засыпают. Ну ты раньше ж намного ложишься, а мы поздно легли. У нас вчера гости были. Приходила. Какие Моя подружка ж здесь работает, и ее дочка. Они вчера приходили, мы тут чаевали, сидели вечером допоздна. Без Ночью. нас? А? Без меня? Ну ты же заснула, Софиш. Так не надо мне рано ложить. Нет, Софишка, деткам, ну ты вчера устала, мы вчера только путешествовали, куда только не ездили, ты была уставшая, деткам же нужно отдыхать. А людей нет? И людям, и деткам, всем. Какой вид из окна, друзья, посмотрите. Блин, а мне хочу на улицу или в столовую. Ну совершенно. Сейчас идем в столовую, сейчас идем кушать. Только Обед. переоденься, это Ну, в конечно. пижаме ходишь. Ну, в пижаме ж хорошо. Ты прям все карты раскрываешь. Бля, мне Сейчас тоже идем. карточки от номера. Сейчас переоденемся и идем все обедать. Кровать какая хорошая, девочки. Именно такая, знаете, матрас вообще. Высыпаешься хорошо, и спина не болит. У меня дома очень плохой матрас. Мы, конечно, одели на матрасник, но матрас у меня очень плохой. Он, ну, мебель уже года 4, как у меня это, спальня. И матрас, ну, изначально он не ортопедический был, он просто был простой матрас, который шел с мебелью. Многие люди заменяют сразу, да, сразу покупают хорошие матрасы. Можно я на улицку выйду? Сейчас вместе пойдем. Ну, мама, я В общем, уже... порядочек, друзья, везде все Мама, я чисто, уже хорошо, большая. номера хорошие. Ну вот 3-комнатные. Эту спальню я вам показала, нашу Софишкой, да? Вот здесь Анжела и подружка ее здесь, тут они ночевали вместе. Она здесь работает, но она оставалась с Анжелой. Зал большой, ванна. Даже получается, вообще-то, получается, ну, комнат, которые есть 5, это коридор, ванна, 1 спальня, 2 спальня. Диван. И вот это вот прихожая. В общем, все это стоит 7500 в сутки. Ну, тут 3 Ну, комнат. папа Считается? оплати. Ну, папа оплатил, да. Считается 3-комнатная. Заголов, не заголов? 3
просто земной рай. Вот просто земной рай. Снег? Джой говорит, на следующей неделе, в понедельник, здесь показывают снег. Вполне вероятно. Здесь... А? Анжела, это женщина, которая вчера мы были, там ходит и все. Она говорит, там, где они живут, раз в 10 может погода поменяться за день. Там прям вообще, знаешь, облака прям с ними наравне. Там вообще природа, ты просто себе не представляешь. Тавиш, скажи людочкам, всех, кто кушает, приятного аппетита, пожелаю. Погромче скажи. Приятного аппетита. Завтра в садик, все, да? Со среды все, начинаем уже рабочий. Вечером мы уже уезжаем. Пришли на завтрак, обед. Да, Сапет? Сапет. Что ты тут? Это она себе заказала клубничку? Да, я. Что, теперь есть можно? А? Есть. Есть, еще ж не принесли еду. Это. А ну-ка покажи, что это за Это салатик? еда. Это Анжелика, да, заказала, наверное, салатик? Угу. Вкусный. Как называется? Греческий. Ну да, с маслинкой. Вкусненько. Всем приятного аппетита. Эй, официант. Сейчас совсем Вам лапша. Да, и девочки лапша. мой где? И твой, конечно. Мой где? Конечно, да. Приятного аппетита. Спасибо. Спасибо. Ма, это мое? Это папина. Тебе сейчас принесут лепешечку, в печке спекут и принесут лепешечку. И пошку? А это с чечевичным супом сухарики. Анжелика у нас тоже любит всегда чечевичный, да, Анжел? На, это как кокосу. А это куриный с лапшой, с домашней. Я обожаю лапшу. А это что? Ой, я Мяско. не хочу мясо. Кушай пока лапшу, кушай, а потом скушай мяско. Все, всем приятного аппетита. Подай мне ложечку, Анжелика. Завтрак, обед. Мелещала сапечка. А девочки, опять у нас большой завоз. Здесь только 100 штук. Это сколько? 100 штук? Was ящик, Ервисхан? Ериш? А сколько? Нет, в одном ящике 12 штук, 100 штук. Короче, в ящике 12 штук, здесь, я не знаю, здесь 100 штук. И еще под навесом у нас 8 ящиков. Короче, много привезли, девочки. Мады иншина. Мы когда их покупаем, у нас нету такого, да, там Турция там, или Корея, потому что вообще-то изначально делали они их. Это потом Турция сделала по заказу, да, скажем так. Изначально они делали. Я лично пользуюсь этими светофорами, потому что у меня уже 3 года, я их купила изначально. Вот, поэтому это Турция, это не Турция, об этом говорить не нужно. У них качество хорошее. Единственное, у них кушать нельзя нагревать. Ни в турецких, ни в этих. Абсолютно разницы нет. Вот абсолютно, поверьте мне. Совершенно нет разницы. Также цена 1800. Хорошая цена очень на них. Вот, поэтому имейте в виду, что есть они в наличии. Цена пока что такая. Наоборот, на оптовых базах, девочки, я вам клянусь, вот сейчас священный месяц уроза, они подорожали. Вот честно подорожали. У нас цена, потому что у нас идет прямая поставка, у нас цена 1800. Чтобы вы имели в виду. Их много, отправляем по всему миру. Вот, очень хорошая вещь. Вот такие вот идут расцветки. И этим пользуюсь я. У нас, мы очень радуемся, когда мы их находим в таком количестве, потому что их и купить невозможно.
Есть мало, говорят, есть мало. Поэтому мы не смотрим, здесь шина написана или Турция, потому что качество совершенно одинаковое. И сама лично я пользуюсь именно ими. Пусть я повторяюсь, но все равно. Девочки, начинаем вот с вот такой постели. Вот. Вот такая вот шикарная постель, красивая. Анжела, подними, пожалуйста, сумочку одну, чтобы я показала, как это смотрится. Просто мы открыли. Да. Вот так вот это смотрится, смотрите. Вот. Вот так это в сумке. Все упаковано. Значит, здесь одеяло, что здесь присутствует, простыня и наволочки. Чтобы вам было понятно. Расцветки разные. Вот так вот выглядит эта сумочка. Подарочный вариант. Отличная вещь. На замочке. Прям такая, знаете, отличная. Шикарнейшее качество, девочки. Посмотрите, здесь, значит, идет вот такая вот простынь. Мы будем накидывать на подушки, девочки, потому что, ну, это много времени занимает. Каждую снимать, одевать. Просто на подушки будем сверху класть. Вот так вот, хорошо? Вот, так, вот такие вот идут две наволочки. И сейчас покажем вам одеяло сверху. Просто без одеяла я решила показать. Девочки, вот такое вот одеяло. Смотрите, какое прекрасное качество. Вот такая вот красивая расцветка. Не нужно сюда одевать пододеяльники. Здесь все уже готово. Это просто супер класс, девчонки. Просто супер класс. Посмотрите, какое хорошее постельное. Посмотрите, какая красота, девочки. Очень хорошее качество. Очень хорошее. Нет, мне переведите, я сделаю перевод. Почтовые руки. Анжела отправляет чеки. В общем, вот такая вот красота, девчонки. Вот, как и на картинке. Все так же. Просто не всегда камера передает прям цвет такой. Вот сюда поближе подхожу, более насыщенный. Сюда отхожу, чуть-чуть другой цвет. Ярко, такой красивый, насыщенный цвет. Вот как на фото, вот такой вот цвет. Очень красивый. А, девочки, теперь вот такая вот постель. Как цвет идет, как бы мокрый асфальт. Посмотрите, мы не одеваем, девочки, потому что ну, много времени уходит. Наволочки идут 50 на 70. Это вот как менсо постель, да, вот только здесь идет с одеялом. Там вот просто пододеяльник, простынь, наволочки. А здесь вот именно цвет идет мокрый асфальт. Вот. И вот такие вот, это серый такой цвет, знаете, нейтральный. А где его? Вот смотрите, как это выглядит на упаковке. Вот такой цвет. Вот что здесь присутствует. Обратите внимание. Вот. Вот такая вот готовая постель. Девочки, вот так можно застелить, как покрывало, да? Я здесь специально бортики опустила, чтобы вы видели, ну, как в конце постели, золотой каймой, чтобы вы это увидели. А так она, конечно, ее можно и там заправить. Вот такая вот постель красивая. Жал, теперь подкати нам, чтобы мы видели. Можно так застелить, можно раз, где подушечки. Вот так вот. Вот, пожалуйста. Шикарное качество, девочки. Легкое такое, знаете, такое вообще идеальное просто качество. Такое приятное, мягенькое, легенькое и теплое. Очень вот не нужно пододеяльники одевать. Вот так вот бортики выглядят. Если это двухспальная кровать, то есть это вот, допустим, у меня евро, да? Просто здесь бортики подвернуть и все. Там проблем нет. Они идут и к двухспалкам, и к евро размер. Вот этот. Вот сюда я отхожу. Видите, сюда больше подхожу. Здесь уже вот реальный цвет виден, да? А вот сюда идешь как будто с блеском, да? Вот. Ну, то есть вы понимаете. Тоже стирка, то же самое, как и я всегда прошу. 18 минут в прохладной водичке. Никаких кипятков не нужно. Просто она помятая была. Она когда вы простернете первый раз, оно все аккуратно высохнет. Это все будет смотреться очень красиво. Девочки, теперь вот такой вот в голубом цвете. Очень такой нежный голубой цвет. Приятный такой цвет морской волны. Или как его правильно назвать. Очень красиво смотрится. Такой вид прям
знаете, в светлой комнате, вот здесь вот не подходит у меня ни этот ковролин, ни вообще, но сама постель, вот или на кровати она будет смотреться очень хорошо. Просто здесь палас и обои в этой комнате не подходят. А кому-то из вас, конечно же, подойдет. Это просто вот простынь как выглядит. Наволочки. Сейчас покажем одеяло, чтобы вам было понятно. Вот. Сюда идешь, вообще другой цвет становится, светлый, да? А на самом деле сюда подходишь, уже другой цвет, видите? Свет просто очень красивый такой, знаете, насыщенный цвет, прям такой голубой. Качество, девчонки, какое хорошее качество, посмотрите. Просто идеальное. Постирать на 18 минут, высохнет 5 секунд вообще. Не надо никаких там горячей воды, какой-то стирки. Ополаскиватель, оно будет еще лучше будет цвет и мягче станет. Вот с лаской станет еще мягче и вообще такой уютный, легенький, знаете. Вообще. Я просто вот. 100% хлопок. Отличное качество, девчонки. Отличное. Просто всем советую приобрести эту постель. На подарок. Да и вообще на... Где ее сумочка, Анжел? Хотела показать. А вот лежит она. На этих. Угу. Прям вот так вот, да. Вот как он выглядит. И на подарок отличная вещь. Красивая сумка, очень красивая. И также, если там вдруг кто хочет купить там для гостей, например. Гости приехали, попользовались, убрать также, сложить на место, положить очень удобно в хранении, закрывается. Ну вообще, отличная вещь. Замочек вот такой хороший, посмотрите. Девочки, теперь вот такой вот цвет. Такой насыщенный зеленый цвет, тоже очень красивая расцветка. Размеры у них у всех одинаковые. Шикарное, хорошее качество. Вот так выглядит, девочка. Вы не обращайте внимания, что оно так выглядит как бы помятое. Это потому что в упаковке. Когда простернете его, высушите хорошо, ровненько, да, оно все будет очень хорошо смотреться. Только ни в коем случае не в горячей воде. Вот этих стирок не надо. Чисто на 18 минут. И все. Такая вот красота. Но качество, девочки, такое нежное и теплое, знаете, легенькое такое. Ну, вообще, я не знаю. А также можно использовать, да, Анжел, как покрывало. Застелить, ну-ка, подойди. А вот так вот, да, цвет. Анжел, положи вот так. Застелите, как покрывало. Если там куда-то спешите, раз, да, 2 в 1, как покрывало. Включи свет так, Анжел, так плохо видно. Все равно со светом лучше. Да, со светом лучше. Анжел, закрыть нетика. Я имею в виду, когда спешите, раз, да, заправили. Здесь, конечно, можно подвернуть вот так вот. Это просто я хочу показать, чтобы вы увидели, как вот длина у нее и вот обязательно окантовка золотая, чтобы вы это увидели обязательно. А так, как покрывало, застелили, все, как будто это плед, закрыто покрывалом. То есть без проблем, абсолютно. Легли спать, все открыли, все готово. Вот, пожалуйста. Отличный вариант, отличный, девчонка. Ой, обзор у нас большой предстоит. Все доставать, показывать. А сюда мы сразу складываем, уже это то, что показали. Сразу же тут и складываем на месте. Вот его упаковка. И такие вот размеры. Ну, то есть, вот так вот. Девочки, это вот такое, знаете, цвет, как бы вот серебро, знаете. Такой блестящий цвет, как не мокрый асфальт, а сухой асфальт, но только серебром блестит. Вот такой блеск стоит красивый.
Очень красиво смотрится. Постель такая, знаете, прям классная, классная. Простынь очень хорошее качество, очень. Девчонки, давайте, где там одеяло? Джо. Ой, как красиво блестит вообще. Машалла, очень красивый. Угу. Хорошо, оно как будто два в одном. Не как будто, а и так и используют. Раз, если хочешь, застели, как будто покрывало сверху. Когда наволочка идет, конечно, будет другой вид. Просто, ну, долго это очень. Возня это каждый раз снимать, одевать. Это вообще до завтрашнего утра время займет. Очень много уходит времени все это упаковать. Все это на место. Так же положить, как мы его достали. Красиво очень. Очень красиво. Такой вид. Я специально вот оставляю, чтобы вы могли видеть, насколько большое одеяло. Уютное. Девочки, вот такая что? Любители черной. Любитель черной постели это уже есть, я знаю. Мне часто просят привезти им черную постель. Анжела, я видео записываю. Тебе там что за радость привалила? Анжела тоже детство вспомнила. Давай, Анжела, неси-ка нам одеялко. Одеяло, Анжел. Черное. Так, 5 штук уже показали, на место сложили. Это вот черная, девочки. Как выглядит черная постель. Цвет настроения черный. Цвет настроения черный, черный. Тоже с блеском. Они все идут с блеском, все равно блеск у них такой прям. Моя как шелковая, да? Да. Но здесь же вот, ты видишь, почитай качество. Написано. Красивая вся постель, такая необычная, прям, знаете, качество очень хорошее. Слава, да найти. Это пойдет на живот. Это надо делать. Сейчас. Матата, ты матет. Софийский зайчик спит, байцкает. Толстуска, толстуска. Жиробасик, жиробасик. Машалла, девочки, посмотрите, какая красота. Это вот фирма Борис. Очень хорошая фирма. Может быть, вы о ней слышали, многие. Вот что здесь. Это уже другая постель, вы обратили внимание. Другие у него упаковочки, но тоже очень красивая. Обратите внимание, здесь вот простынь в квадратике. Вот посмотрите, одеяло будет двухстороннее. Очень хорошее качество. Вот просто 100%. Вот посмотрите. Какая красота, девчонки. Это просто что-то. Анжела, принеси нам одеялко, пожалуйста. Это настолько хорошее качество, девчонки. Вы просто будете меня благодарить очень сильно. Я вам это обещаю. Очень сильно будете благодарить. Это просто, ну, такое суперское качество. Просто, и заметьте, одеяло двухстороннее, да, идет, Анжела? Низ как простынь, а верх перышками. Ой, машалла, как красиво. Как красиво. И качество, девчата, милые мои. Вы просто будете счастливы. Я вам это обещаю. Но это вариант, конечно, подороже. Обычно вот евро, которые я буду дальше показывать, они по 2000. Здесь вариант другой. Это другая, вообще совершенно другая история. 100% натуральная. Вот. Это заводское качество. Вообще. Машалла. Смотрите, как красиво, девчонки. Посмотрите, какая красота. Какие перышки красивые. Очень-очень красивая постель. И качественная просто на 100%. Вот смотрите, девчонки, я покажу вам.
Вот таких вот. Мы, конечно, все это покажем вам сейчас. Вот таких вот яшечках. Ну, здесь вот картинка, все показано, как она есть. Вот так вот аккуратно это сложено в сумочках, вы видите. Вот такая вот расцветочка. Посмотрите. Это очень хорошая вещь. Прям очень. Здесь все внутри, девочки, отдельно. Сейчас покажу. Вот одеялка сложенная. И внутри вот так вот. И внутри, смотрите. Машалла. Без махнуться. Хоть постель изведем. Очень хорошее качество. Очень. Ну, это все, конечно, буду вам показывать. Пока это все в стороночку. Все, расцветки разные. Сегодня что успеем, то покажем. Мы просто сегодня выезжаем за товаром. Вот, смотрите, девочки. Так вот. Девочки, вот такая постель теперь. Здесь розовая нежная простынь в сердечке и розочками такими, ромашками. Красивые две наволочки. Очень хорошая постель. За качество, я не знаю, просто лучше быть не может. Просто лучше быть не может. Настолько хорошее качество. И красиво очень. Цвета очень хорошо подходят. Смотрится это красиво. Давай, Анжел, одеяло. Одеяло тоже двухстороннее. О, машалла, как красиво. Внизу, видите, здесь вот простынь и низ одеяла. Хотя можно использовать с разных сторон, как вам удобно. Какой пошив хороший. Посмотрите, девочки, какое хорошее качество. Машалла. Смотрите, вот низ и так вот разных цветов. Шикарно смотрится, девчонки, шикарно. Борис, правильно говорят. Да, 100% натурально. Ну, здесь видно по качеству, конечно, что тут говорить. Здесь без слов. Все видно. Моя девочка, вот такая вот прекрасная постель. Теперь у нас идет. Посмотрите, какая красивая. Вот так вот она выглядит. Може поїсть? Светлый, представьте, если в светлой комнате. Там ламинат, все, такая постелька аккуратная, да? Красиво. Мне этот раздражает, если честно, этот ковролин. Ну, я очень надеюсь, что это последняя зима в этом доме, поэтому я уже особо так не нервничаю. Давайте-ка нам одеялко засветите. Сейчас следующий выход Махмуда на арену. Очень красиво, прям так смотрится красиво. Да. Подсолнухи, да, Анжел? Прям близко, вы слишком там это... Опусти, Анжел. Опусти у себя тоже, Анжел, тогда. Пусть народ увидит. Девчонки, качество просто не катышек, не колется, но настолько натуральное, настолько идеальное качество, просто вообще бывает, я знаю, что есть проблемная кожа, да, это я могла за ночь 4 раза постель поменять, поэтому вот эта постель бы мне пошла, 100%. Чисто, она вот как чисто белая постель, которой я пользуюсь, у нее такое качество, может даже и лучше. Красота, красотушечная просто, вот реально.
Обратите внимание, что вот простынь и, и одеяло низ одинаковый цвет. Ну, можно по-разному. Можно вот так застелить, как будто это покрывало с этой стороны, да? Когда заправляете кровать, я имею в виду. Очень совпадают цвета, красиво придумано. Классно. Что классно, то классно. Разговора нет. Качество, конечно же, тут без слов. Тут без лишних слов. Девочки, вот так вот выглядит эта постель. Посмотрите, даже наволочки немножко разные. Такой серый цвет рисунок. Тоже вот так вот смотрится эта постель. Сейчас покажу вам. Вот как она смотрится. Давай, Анжелика, одеялко нам сообрази. Я постелю и пойду чай попью. Ну, Гайчан, давай попьем. Из этой серии, я имею в виду. Потом уже начнем другие показывать. Вот, посмотри, как сложено одеяло. Вот смотри. В такой же форме обязательно на следующий раз. Сначала в длину, видишь, длинная полоска. А потом эта полоска в 2 раза. Обрати внимание. Длинная полоска идет. Потому что как бы никак ты не старайся, не получается все прям один в один, да? Вот сложить так, как было это изначально. Ой, какое хорошее качество, девочки. Машалла. Какое хорошее качество. Я понимаю, что вы не можете пощупать. Вам же хочется понимать, да, вещь, которую вы берете, что она, как она. Ну, вообще, девчата, я ж начала говорить и говорю. А бывает такое, что некоторым не подходит, там, колется там или током бьет, да, вот что-то происходит. Это вообще без переживаний. Тут эта постель подойдет любому и каждому. Вот честно говорю вам. Вот эта постель подойдет любому и каждому. Вот, поверьте мне. Это настолько отличный вариант, это настолько изумительное качество. Я не знаю, и они уходят как семечки. Мне привезли, приехала за товаром, женщина говорит, Киса, бери постель, это улет просто. Вот просто попробуй, какая хорошая постель. Ну, я привезла, конечно же, вам это все показать. У нас там тоже, свалка целая. Да, сегодня это до утра работа. Еще Висхана друг пришел, тоже помогает. Те, что показали, они относят в другую комнату. Что отнесли, что будут относить. Ну, в общем, хорошее, девочки, качество. Хорошая постель. Просто советую вам. От души. Девочка, вот такая вот постель тоже. Такой цвет, знаете, как бы светло-персиковый или кофе с молоком, что-то вот такое вот. И вот такие вот листочки, кувшинки, цветочки, видите, беленькие там. Такие вот красивые наволочки. И одеяло будет тоже. Анжела, принеси одеяло, Анжела. Ну, я покажу сейчас вот одеяло. Вот как это смотрится красиво, посмотрите. Вот. Сапет, Сабена. Абодя? Абодя? Смотри, знаешь, что это девочка, которая говорит, что... А ты что, куртку кинула? Которая, и рождение, знаешь, мне подарила. А почему ты куртку кинула? Что, это она вчера девочке отнесла подарок? Смотри. А, это девочка... Из Дубая. Из Дубая? Да. Понюхай. Анжела, ты видела, что подарили ей? Бошт, мелха сажу ей? Обалдеть, из Дубая, ба? Это же девочка, я говорила, что она в Дубае была, она с ней подружилась, поэтому. А ты ей подарочек сделала, она тебе подарочек, да, сделала? Где я ей завтра принесу 10 куклов, она не пожелала. То есть 5 хлопов. Ты с ней дружишь, твоя подружка, да? И еще одна есть подружка, которая просит... А ты же Людечка мне сказала, Людечка, здравствуйте. Людочки, всем привет. Давай, Анжела, одеялко нам. Ой, какой аромат.
Чохазю. Софишка, ляг. Софи, быстро, я целого мочь, да, не сел, послажу, немедленно. Еще она мне подарила резинки с Дубая. И О, конфету, видишь? Посмотри, почитай. Дубай. Ничего себе, конфеты с Дубая, я в шоке. Хочу Ой, попробовать. какие заколы. Ты ей сказала спасибо? Я сказала. Угу. Давай попробуем. А ты ручки ничего не помыла или помыла? Забыла. Я в садике мыла ручки. Ой, какое красивое, девчонки, посмотрите. Вкусно! Вкусно? София, моя. Как красиво. Смотрите, девочки, какая красота, Маша. О, девчата, какой аромат. Софишка отнесла девочке. Короче, девочка сказала, что у нее день рождения. Софишка вчера отнесла. Ну, я там положила это кофточку, колготки, лосины. Да, ты подарила ей? А девочка теперь Софишка с Дубая. Сказала, ой, аромат не передать какой. Сегодня два приезжали. Бабка приехала и Бикабри. Я, наверное, папина приехала. Ты выбрала папу, да? Угу. Ты обрадовалась, когда папа приехал за тобой? Двое приехали. Сегодня за Софишкой водитель приехал, и папа приехал. Прям все, да, в один момент. Я что, королева? Мгм. Ты свою курточку повесь, пожалуйста, королева. А то люди через коту, она что, неряха, что ли? Какая неряха? Королева. Королева должна выкидывать все, что они захочут. В общем, вот такая вот красота. Такая вот красота, девочки. Машалла, качество, девчонки, вообще супер. Просто супер класс. Софиша, забирай свои конфеты туда, давай, марш. Так у меня конфеты. Резиночки, положи туда, куртку, пожалуйста. Где вешалка? На вешалку туда нужно повесить.